Сегодня мы с вами будем обжигать новый узбекский казан на 22 литра. Необработанную чугунную посуду сразу использовать нельзя, так как она находится в заводском техническом масле. Казан нужно хорошенько проколоть, часика 2-3. Затем уже будем использовать непосредственно для приготовления еды. Погнали, друзья! Огонь в печи уже хороший. Берем наш казан, устанавливаем на печку. Жар нужно поддерживать большой, чтобы масло начало выпариваться из казана. Сегодня хороший крепкий ветерок задувает. Надеюсь, вам там хорошо будет слышно. Подкинем дровишек. Температура в печи должна быть максимальной. Смотрите, друзья, как дымит печка с казаном. Масло начинает потихонечку выгорать. Казан снизу белеет. Друзья, у нас процесс обжига казана идет полным ходом. Это мой первый узбекский казан, так что не судите строго. Он на 22 литра. По советам друзей и по многим обзорам я понял, что соль при обжиге использовать не обязательно, так как это лучше использовать в закрытых помещениях, чтобы не было лишней гари, копоти. Так как мы это делаем все на открытом воздухе, достаточно около 2-3 часов его прокалить хорошенько. В принципе и все. И нанести защитный слой, антипригарное покрытие льняным маслом. Это тоже нужно будет повторять около 2-3 раз. Почему льняным? Потому что оно хорошо поляризуется, в отличие от подсолнечного масла, и создает тоненькую пленочку, антипригарное покрытие. И этим же защищает наш казан от коррозии. У нас прошло около получаса. Смотрим, под воздействием высокой температуры масло выпаривается заводское. Казан побелел снизу. Берем, надеваем вот такие есть огнеупорные перчатки. И будем поворачивать его по кругу, обжигая каждую сторону где-то около в течение 15-20 минут. Чтобы и уши обожглись, и вся внутренняя рабочая поверхность. Все, ребята, повернули и ждем. Не забываем поддерживать оптимальную температуру в печке. Жар должен быть хороший. Жар, ребята, на максимум. По-другому никак. Вот побелел уже наш бок. Сейчас мы будем переворачивать дальше по кругу, чтобы все стороны хорошенько прокалились. Поворачиваем на другой бок. Ух, как печет хорошо. Так, все. Небо-то у нас в тучах все. Надеюсь, не помешает нам процессу. Но оно все как-то боком идет. Я думаю, не зацепит нас. Ух, жар классный. Возле печки стоять невозможно. Казанчик потихонечку приобретает серенький окрас. То, что нам нужно. Полностью круг пройдем. Потом еще один. И уже в конце там стационарное положение оставим на полчасика. И дальше поставим его остывать. Тут у нас все в порядке. Отлично, друзья. Небольшой дождик нас все-таки застал. По интернету посмотрел, вроде бы кратковременный, скоро прекратится. Но у нас есть свои дела, нам он не помеха. Поворачиваем дальше, друзья. Вот так. Что тут у нас с огнем? Все гуд.
Вот и весь дождик. Вышло солнышко. Ветер успокоился. Все отлично, друзья. Опа. Так, первый круг мы с вами прошли. Проходим второй. Кто тут сзади? Никушка? Привет, помощница. Привет. Друзья, прошло около 2 часов. Мы наш казан провернули около 2 раз. С каждой стороны его прокалили хорошенько. Сейчас поставим его в стационарное положение. Пускай так еще полчасика хорошенько прокалится. Затем мы его снимем и дадим остыть. В дальнейшем будем наносить антипригарное покрытие, но все по порядку. Жар должен быть максимальным. Ждем. Все, друзья, полчаса прошло. Будем снимать казан, пускай остывает. Воду подготовили, губку подготовили. Сейчас остынет и будем его промывать несколько раз. Не торопимся, казан должен остыть полностью, чтобы температура воды, температура казана была примерно одинаковая. Чугун не любит резких перепадов температуры, поэтому может треснуть. Так что лучше подождать и не рисковать, друзья. Все, друзья, казан остыл, заливаем воду. Берем чистую воду. Заливаем в казан, берем губку жесткой стороной и начинаем тщательно промывать со всех сторон. Воду тоже брал немного теплую, чтобы резких перепадов не было по температуре. Самый главный момент, друзья, никакой химии, промываем только чистой водой. Казан нельзя знакомить с химией. Только чистой водой. Все ушки, все стенки тщательно, хорошенько промываем. Так, первый раз промыли, сливаем воду. Заливаем чистую. И также промываем второй раз. Чугун — это специфический материал, который очень сильно подвержен коррозии. Поэтому после промывки установим на печь, дождемся, пока испарится вода, и будем делать трехразовую обработку льняным маслом. Антипригарная пленка необходима для дальнейшей эксплуатации казана и приготовления пищи на нем.
Так. Второй раз промыли, воду сливаем. У меня осталась еще чистая вода. Не поленюсь, еще раз промою. Все, друзья. Хорошенько промыли. Слили воду и ставим чугун на печь. Вода полностью выпарилась. Берем льняное масло и где-то 150 миллилитров заливаем. Заливаем все стеночки. Полностью проходим масло. Все. Все бортики хорошенько проливаем. Масло проникает в поры чугуна, образуя пленочку. Все уши обливаем полностью, чтобы все было покрыто маслом. Я вот казан обрабатываю и уже представляю, какие блюда в нем буду делать. Предвкушаю. Все, друзья, масло начинает дыметь. Снимаем казан. Сливаем остатки масла и даем ему остыть. Казан остывает. Берем бумажные полотенца и излишки масла тщательно протираем по всему казану, чтобы у нас оставался только тоненький защитный слой масла, чтобы не было никаких подтеков и излишек масла. Также протираем все уши, все бортики. Тщательно протерли и даем казану 10-15 минут остыть. Дальше будем устанавливать на печку и повторять процедуру. Казан остыл. Берем, ставим на печь и повторяем процедуру. Льняное масло используем именно только при формировании защитного слоя, так как оно лучше парализуется, нежели растительное. А в дальнейшем, конечно, все готовить будем в основном на растительном масле. Главное сразу сделать хороший защитный слой. Это залог долговечности нашего казана.
Главное в дальнейшем потом его хранить в сухом месте. Всегда чистить после приготовления еды. И перед хранением смазывать растительным маслом. Тогда, ребята, казан вам будет служить очень долго, верой и правдой. Надеюсь, и мне прослужит долго. Мой первый казан. Вон девчата мои занимаются уроками, молодцы. Погодка с обеда радует. Вышло солнышко, тучки дождевые ушли. Настроение огонек. Так, друзья, все, масло пошло дыметь. Опять убираем казан, сливаем остатки масла. Опа! И, как в прошлый раз, аккуратно все промазываем, убирая излишки масла. Втираю его в поры чугуна. Все, друзья, даем казану остыть и затем заключительный раз поставим на печку и зальем масло. Все, друзья, заключительное нанесение защитного слоя. Опа, наш многоуважаемый казан. Становись. Масельца. Гляжусь в тебя, как в зеркало. Он как зеркало становится, друзья. Красавец. Хорошенько проливаем, не жалеем. Если что-то за борта уйдет, ничего страшного. Это масло. Но выгорит и все потом. Ничего страшного. Казаном, друзья, доволен. Думал сначала взять размер поменьше, потом мне один хороший товарищ сказал, в большой меньше можно положить, а в маленький побольше уже нет. Здесь есть логика, друзья. Все, друзья, масло задымело, снимаем. Берем бумажное полотенце и протираем, втирая масло в поры казана и убирая излишки масла. Посмотрите, друзья, он как зеркало. Прелесть.
Все, друзья, защитный слой мы нанесли. Даем ему остыть, затем установим на печь и пожарим на нем лук. Финишная прямая, друзья. Берем казан. Опа, на печь. Наливаем растительное масло. Нарезал лука, придадим казану вкус и запах овощей. Так сказать, его первое знакомство. Берем шумовку и прожариваем лук. Что там у нас с огоньком? Все, ок. И прям луком по всем стенкам смазываем казан. Лук понемногу начинает желтеть. Стоит такой классный аромат жареного лука. Первое боевое крещение, друзья, нашего казана. Это просто класс. Сейчас он впитает в себя этот аромат лучка и будет в дальнейшем уже полностью пригоден к приготовлению еды. Этот лук затем мы выкинем, в пищу его употреблять нельзя. Это тоже, друзья, мой первый опыт. Один из самых запоминающихся дней. Мой первый казан, мой первый обжиг. Моя первая жареная еда в казане. Хотя это всего лишь лук, но все равно начало. Все, друзья, лук пожарился. Убираем его, снимаем казан и даем ему остыть. Лук с казана убрали, казан поставили и заключительный этап салфеточкой протрем. Оставляем на хранение чистый в масле казан. Ну вот, друзья, и завершили мы с вами обжиг замечательного узбекского казана на 22 литра. Прокалили его, как положено, в несколько этапов. Создали антипригарную пленочку на основе льняного масла. Поджарили первый лук, придали ему казану аромат, вкусовые качества овощей. Вот что хочется сказать. Я безумно рад этой чугунной посуде. Я давно хотел эту печь, я давно хотел казан. Это мой первый казан. Первый раз я в жизни лук на нем жарил. Вот, надеюсь, мы с ним пройдем очень долгий путь. У меня к нему только исключительно уважение. Вступайте, друзья, в нашу казанную банду. Покупайте казаны, покупайте саджи. Готовьте на природе, радуйте родных, близких. Всем вам, друзья, добра, всем вам удачи, позитива и хорошего настроения. Пока-пока. Надеюсь, сегодняшний мой опыт был вам полезен.